Здравствуйте, мои дорогие друзья. И в сегодняшнем видео я хочу вам показать. Приобрела такие салфеточки. Желтенькие и розовые. Мне нравится приобретать цветные салфетки и пользоваться ими. Белые тоже, но белые супруг забрал. Он тоже ими пользуется. А я, знаете, что делаю? Я вот этими салфеточками вытираю лицо от... Э, в общем, снимаю макияж. На них э, наношу лосьон Эйвенский, парфюмированный, любой у меня. Их много, вы знаете, я показывала в своих видео. И снимаю, и этой салфеточкой протираю лицо, снимаю макияж. Потом уже... А потом уже распоряжаюсь этим лицом как положено. Вот такая милая чашечка стеклянная. Буду из нее чай пить. Вот чай пить мне нравится из прозрачной посуды, а кофе нет. Я из прозрачной посуды пью чай и воду, а воду непременно из стаканов. Ну, кстати, стакан может быть любого цвета, но все-таки предпочитаю прозрачные стаканы. Вот такая чашечка. Так она мне понравилась, я и взяла. И вот такая фарфоровая чашечка, хорошенькая. Вот такой цилиндрической формы. А ручка у нее такая очень удобная. Берешь и вот держишь ее хорошо. Очень нравится. Мне очень понравилась эта чашечка. Иначе я бы ее не взяла, потому как чашечек многовато. Вот. Красивая. Еще одна чашечка. Здесь у нас такая ручка в черно-белом исполнении и с красной надписью, что это Франция. Эйфелева башня такая. И здесь также. Вот. Хорошенькая, тоже очень понравилась мне. Ну, а это чашечка кофе. Это моя очень древняя чашка. Ей лет 10, наверное. С дедушками морозами. Ей больше 10, наверное, лет даже. Да, больше. Тоже очень, кстати, удобно. Вписалась в новенькие. Ну, вот новенькие такие. Эту я взяла из-за рисунка, такой интересный очень рисунок, какая-то изысканность <laughs> ощущается. А вот такого плана чашечки мне очень нравится, и мне давно хотелось такую иметь, такую немножко газетную газетную картиночку, такую с мелким рисунками. Она такая хорошая, в общем, очень она мне понравилась. Вот. Ну и надо отглотнуть кофе. М -м -м, горячий и слишком сладкий. Но ну, ничего. Вот такую мисочку я приобрела. Она мне нужна. Она мне просто необходима. Ну, действительно нужна. Хорошенькая такая и понравилась очень. Вот такая подушка. Она такая классная. Это диванная подушечка, небольшая. Ну, не знаю, здесь, наверное, сантиметров 40 на 40, где-то так. Это наволочка С этой, со змеечкой таких у меня две подушки. Она смотрится, я ее сейчас вижу как красную, но она вишневая, красивого такого вишневого цвета. Вот. И такая вот эта наволочка, она такая, знаете ли, плюшевая, такая нежная. Знаете, по ощущениям, как будто бы мех кролика. Вот, вот такого, вот такой текстуры она. Приятная, приятная, прямо нежная, нежная. Ну вот у кролика мех такой не жесткий, а такой мягенький, и вот это тоже такая, прямо мягенькая, мягенькая. та да И еще две вот таких же, только молочного цвета. Кстати, я чисто белый цвет не очень люблю, а это вот такой молочный тоже, ну, точно, все точно такое же, только цвет молочный. Но это на подарок. Они вообще вот, они такие очень хорошие, очень мягкие, пружинистые. Ну, в общем, какие-то... Они меня очаровали, прям скажем. Это новая помада моя. Я вчера ее купила. Вот так видно, да? Изабель Дюпон. Номер D107. Очень она мне понравилась. Сейчас покажу. И покажу. И сегодня начну ею пользоваться. Вот такая она красная. Здесь у нас баксик балуется. Разыгрался. Вот такая она красная. И сейчас я сделаю сводч. Вообще помады нужно пробовать, тестировать вот на подушечках пальцев. Вот такая она красная. Красная с уходом в вишню. Вот так. Ну вот. То, что я хотела вам показать и рассказать все пока пока